Слушайте, а где мы найдем маркировку границ Украины? Маркировку границ Украины найдете в постановлении вашей Государственной Думы 2003-2004 годов. Потому что именно в эти годы Верховная Рада Украины в Украине и Государственная Дума в России провели границы на карте четко и ясно и проголосовали за это. А постановление является законом? Постановление является постановлением. Возможно, что и закон есть соответствующий. Найдешь, почитаешь. А постановление... То есть, если твоя Госдума принимает какой-то документ, то он не является законным для тебя? Но есть постановление, которое... Ну вот открой Соп... и найди. Думаю, что есть соответствующий закон. Ну какому закону постановление сопутствует? Ты слышишь меня или нет? Открой какой-нибудь искусственный интеллект или поисковую систему. И да, и там напиши. Делимитация границы между Россией и Украиной. И набери 2003-2004 год. Найдешь свою систему законодательства и почитаешь их. На основании какого закона? Ты найди и посчитай, я не юрист, я историк. Номер закона и дату это у юристов поспрашивай, у местных. Я тебе сказал, где искать, а ты сам можешь найти спокойно сам. Это и вопрос юридический. Плюс ты можешь найти договор между Россией и Украиной 96 года о дружбе и сотрудничестве, где в первой статье написано, что признаем суверенитет и территориальную целостность друг друга. А границы были определены между и зафиксированы уже 2003-2004 года.